заметно усилился. Хочу сказать, что вернулись некоторые футболисты из пусков, а также пополнение в составе включая Бородаря Фила и некоторых других футболистов. Итак, на левом фланге сегодня у нас будет располагаться, как я предполагаю, возможно, Лавандези. Возможно, будут какие-то вариации состава посмотрим чуть позже. Давайте начнем с состава. У нас вратарь Фил будет в воротах. Это немецкий голкипер, который пополнил ряды КНЖ И, соответственно, нашли таки замену, наверное, одному из лучших голкиперов Shadows. На правом фланге у нас расположится бессменный правозащитник Орлов Евгений. В центре обороны у нас будет играть Эхо и Шедоус. Шедоус стоял. Весьма-весьма мало матчей, но играл весьма-весьма качественно. Как мне кажется, это один из лучших центральных защитников, который мог бы усилить команду ВК-Энергии перед сезоном. Слева в защите у нас будет играть Акул. Еще одна персона, э, которая усилила состав клуба ВК-Энергии. Опорные полузащитники здесь абсолютно без сюрпризов. Капитан команды Артем Молсон, а также с ним паре будет играть сегодня Immortal. Справа вернувшийся из долгого отпуска ВК Элик. Центральный атакующий полузащитник Харьков Виталий, который усилил перед сезоном команду. Антон играет у нас батарейка на форварде. Ну и слева, конечно же, сюрприз. тоже тоже займет место именно там. Перед матчем хотел бы сказать, что ВКН уже будет экзаменовать сегодня Дорадо. Дорадо это тот самый клуб, который Буквально таки в самой начальной стадии сезона был готов к тому, чтобы сняться. Там была очень непростая ситуация с никнеймами. Энмакс, макс кстати говоря, у нас занимает место левого атакующего полузащитника. И пока Дораду, в принципе, держится уверенно в восьмерке сильнейших. Напомню, что шестое место по итогам прошедших 9 туров занимает команда ВКНЖ в принципе, состав. Насколько я знаю, еще есть запасные, готовые усилить состав Алити в, в любой момент. Это значит, что команда действительно укрепилась на весь сезон. Итак, у нас происходит поиск матча. Сейчас мы увидим первое по-настоящему серьезное испытание для команды Дорадо. Напомню, ну, не в этом сезоне, конечно, а последние туры. Напомню, что прошлый тур команда Дорадо для меня совершенно неожиданно разобрала по частям команду Олимпа. Ну, по частям она разыграла только по счету. На самом деле там трудились ребята в поте лица. И огромное спасибо, можно сказать, всей команде за такой счет. Там, на самом деле, отличились барини и Филимон. Посмотрим, как они в этом матче будут играть. Итак, поехали Вахо играет сейчас направо Вовик, передача в центр поля Филимон с мячом Начинают атаку команды в желтом Дорадо играет сегодня в желтых футболках Черных трусах Команда ВКНЖ играет в привычных синих оттенках Ну что ж, команде ВКНЖ, естественно, нужна будет только победа Насколько шансы сегодня высоки у Дорадо зацепиться хотя бы за одно очко Я думаю, откроет секрет нам первые 15 минут встречи По какому рисунку будет идти игра Наверное, тот рисунок и изберет команда для продолжения этой встречи хотя бы даст нам понять рисунок и картину игры, сегодня посмотрим Филимон в центре поля, передача налево, сейчас Вито играет тут же. в два касания, попытался вывести партнера, здесь Орловский Евгений сыграл очень и очень внимательно и так начинается новая атака гостей у нас позади 6 минут, пока в принципе опасности не было, но смотрите какой коридор какой коридор очистили, Орлов Евгений Орлов Евгений прошел передачу, будет справа флага, безусловно подача, здесь Иммортал, можно бить Иммортал, ух, рядом с девяткой. Это было весьма и весьма опасно. Филимон сейчас благодарит партнера за то, что вовремя тот подоспел и не дал точно пробить по опорному полузащитнику команды ВКН. Но имел, наверное, первый реальный такой полушанс. Ну, скажем так, попадив в девятку, это был бы процентов 90 мастерства Иммортала. И только 10 процентов возможностей, которые преподнесли ему партнера по команде. Артем Маусон перехватывает мяч в центре поля. Тут же идет атака 4 в 3. Батарейка проигрывает борьбу головой, но Харьков с мячом. Тут же игроки Дорадо выступает, Вита играет в два касания. Вновь два касания. Вита играет тут же, пытается вступить в отбор. Практически забирает мяч Уолсона. Немного не получилось. Эхо, передача на Фила. Фил сразу же будет выбивать мяч на левый фланг. Здесь один Акул. Акула, передача на Инмакса. Инмакс центр поля. Здесь Бабс. Нарушение правил, как мне кажется, не было. Совершенно верно. Как, опять же, мне кажется, батарейка Подключает Иммортал, Иммортал будет лонг-шотить, Дальняя девятка, им счет открывается 1-0, дамы и господа. Номер 7 в футболки выводит эффектно достаточно команду гостей вперед. Ну что ж, не скажу, что Некромас ошибся. Уж слишком хорош был удар. И мы видели сейчас точно на повторе, что перед самым ударом Некромас чуть-чуть влево шагнул. Наверное, этого левого и не хватило. Немножко выход вновь. И здесь ВК Элик, по-моему, выходил на оперативный простор. Но не дали уже здесь простора. И Некромас вышел первым на мяч. Вот такое вот начало. У нас быстрый гол получился забить у ВК. Же тут же они идут в атаку. ВК Элик передача на батарейку. Батарейка на Олсен. Олсон. Дальше. Энмакс Макс. С левого фланга будет и подача. Подача в одно касание. Здесь будет борьба. Харьков выиграет эту борьбу. Осун. Передача. Ну, как мне кажется, немного поторопился, отдавая наход и Мортлу. И тут же можно получить контратаку. Нет, Орлов Евгений переходит на мяч. Элек на фланге. Четкая передача на батарейку. Батарейка дальше пробовал дальше отдать партнеру. Харьков. По-моему, Виталий это был в зоне атакующего полузащитника, переместившийся на центр форвада. Не получился обрести эту атаку. Окончательный вид. И Его вот сейчас Шедлс уже перехватывает и прерывает. Это атаку команды Дорадо. У нас незаметно так, вот, собственно говоря, и стекла первая половина первого тайма. Команда ВКН же, конечно же, больше атакует. Вот здесь Борини забирает мяч у капитана команды. Вито отправляет его по флангу. Вита идет, сейчас ускоряется против сразу два оппонента. Решается надать на Вахо. Вахо немного, немного не хватило сейчас, наверное, силы паса для того, чтобы передача дошла до на партнера Олсан. Против него Бот играет. Очень здорово отыграл Бот. Смотрите, Некромас уже вышел из ворот. Некромас 85 расположился на левом фланге. Сейчас Ваку играет против Иммортала. Иммортал в подкате мяч выбивает. Ну что ж, рисунок картины мне в принципе понятен. Пока э, Дорадос пытается сыграть на контратаках. в Кайна же чувствует себя достаточно вольготу. Но вот смотрите, вот такие вот провалы продолжаются раз за разом. Это уже третье. Третье неудавшееся действие, которое... Настораживает меня лично на мысль. Орлов Евгений не держит своего оппонента. И вот такие вот проходы могут заканчиваться весьма плачевно. Пока еще достаточно зыбкий. Да, 1-0. Мы говорим о том, что Дорадо вроде как бы не фаворит. Но кто им отказывал в том, что они могут забить мяч? Они и с Олимпом не были фаворитами. Тем не менее, 3-0, дамы и господа. И с Алисой были фаворитами. 3-3 они сыграли. Поэтому здесь недооценивают соперника смерти дороже. Харьков подключает Акула. Акула и Макса. Вот Макса тоже открывается батарейка. И смотрите сейчас, что делает Антон. Антон ждет партнера. передачи. Вот, мне кажется, это была по задумке, передача очень хорошая. Если бы он вырезал не на Immortal, да, а на, сразу на Элик в шортную площадку. Возможно, это было бы весьма и весьма опасно. Но пока мы видим, как Дорадо переходит в атаку, передача не точна и чуть-чуть успокаивается игра. Хотел бы сказать. Вот еще какую-то интересную деталь. Вот Бабс, который совершенно не идет вперед, Это мы видим, последим за этим красным кружком, он не собирается идти в атаку, он играет чисто в опорника, даже помогающий, наверное, ЦЗшником. И не рискуя идет в атаку, а давай передачу. Вот здесь, кстати говоря, мог бы быть обрез, не получилось. Так вот, если Бабс будет подключаться ко втором тайме, то зона, которая освобождает Олсен и Мортал при нахождении в атаке, может быть весьма и весьма опасна. И я бы сказал, смертоубийственно для команды ВК уже. Вот смотрите, сейчас идет Бабс. Передача нет, на Филимона передача была. Смотрите, Олсен играет в каком шикарном подкате. Передача на батарейку, батарейка выходит. Здесь, смотрите, Некромас помешали бота друг друга. Батарейка! Нет, Бабсу сыграл очень уверенно. Этот игрок вот в этом противостоянии говорит о том, что очень-очень многое будет зависеть именно от напорной зоны в атаке. И, как мне кажется, именно благодаря ему сейчас нет еще града голов, да, и нету тех самых выходов один на один, которые мы привыкли видеть разрезными передачами. Вот в этой связке Олсен, Батарейка, Элик. Ну и, соответственно, прошлый сезон именно это и показывал. Харьков подключает Олсена. Олсен играет на Инмакс. Инмакс ставит корпус. Кстати говоря, по-моему, вылетел Инмакс, насколько я могу понимать. Да, Бот за него играет. Ну вот это потеря. Это потеря в конце первого тайма для ВКН. Уже Филимон сейчас идет вперед. Отлично. Мимортл перехватывает мяч. Но здесь Бабс. Здесь Бабс играет очень-очень неплохо. Микромас выбивает мяч за боковую линию. Не было сейчас партнеров перед ним. И, как мне кажется, нисколько не торопился, и нисколько не должен жалеть о своем решении. Именно вот, смотрите, опасная атака. Потеряли Харькова. Бабс отрабатывает шахтной удар. Значит, арбитр, естественно, возможно, сейчас будет еще карточка показана. Да, Харьков Виталий получает первый гащитник сегодняшней встречи. И вполне заслуженный. Сзади по ногам не успел он дойти до мяча. И Бэп сегодня выдрал все, что можно. Пока в первом тайме это лучший игрок в составе хозяев, по моему мнению. Смотрим дальше. Бэпс вот наконец-то идет вперед. Первая же попытка Бэпса пойти вперед заканчивается тем, что судья решил все-таки просто произвести смену сторон команды и отправить команды отдыхать. Так говорится, на перерыв. Пока нет ударов по воротам, даже в створ ударов нету и предельной близости, да, Дорадо, пока не удается им более-менее навести шороху в шатной площадке ВКН же, ну а ВКН же, в свою очередь, весьма и весьма много моментов потратила, в свою очередь, да, они не довели до конкретного удара, но комбинация, которая изначально должна была завершаться как минимум ударом-поворотом, я считаю, это недочет недочеты. Смотрите, схема 4-3-3 команды Дорадо. Он играет практически без флангов, но оно, собственно говоря, даже незаметно, потому что Орлов Евгений в первом тайме 3 из 3 позиционных ошибки допустил. И нужно быть внимательным к таким запросам, когда хозяева активизируются и производят свои контратаки. Передача сейчас в центр поля, не получилось немножко выйти обоим футболистам ВК Энерджи, по-моему это был Харьков и Батарейка, и тут же Дорадо атакует, тут же Дорадо идет в аху на левый флаг, немножко не получается выскочить из спины, не хватило буквально 3-4 секунд, либо по виртуальной пространству это получается около 10 метров, ВК Элек. тут же прессингует, ступай прессинг, ступай прессинг команда ВК Энерджи, вот сейчас смотрите, Немножко Войк передержал мяч, как мне кажется. Отпускает батарейку на оперативный простор. Батарейка против бота. Будет ли навес? Навес, подача. Кто-то вот Некромас играет на опережение. Ну что ж, 23 номер, конечно, сейчас недоволен действием своих партнеров, потому что ему приходится отрабатывать за центрального защитника. Кем он, конечно же, в этом матче нисколько не, не является. Ну и, соответственно, выговаривает партнеров, того, чтобы находились как можно выше. Далее сейчас подать. Батарейка, скидка, выбивает мяч, вот здесь будет первый Элек на мяче, Уэн Макс, и Мортал 2-0! Ну что ж, вот она ошибка в обороне, вот он удар, который я говорил, не давали, не давали бить футболистам в не давали, но вот смотрите, первый уже удар, первый раз смысленный удар, ну и соответственно так провальная, как мне кажется, зона. Ну и, соответственно, где вообще находились все игроки, ума не приложу. Этот момент нужно разбирать. Этот нужно момент разбирать по косточкам. Не говорю сейчас по именам, кто виноват. Вот сейчас батарейка может выйти один на один. Положение вне игры фиксирует арбитр. Уже через две минуты, как бы Дорадо сейчас не посыпалась. Боюсь я этого, потому что команда смотрится весьма-весьма солидно. По крайней мере, в оборонительной части она прессингует, она не дает бить. Вот тот же Бабс, который сегодня выиграл кучу и А вот сейчас может быть опасно прекрасно Вито, как мне кажется, можно было бы попытаться пробить исходу, накрывает его в итоге Иммортал, и вновь атака гасится. И тут уже батарейка, смотрите, через минуту батарейка уже выходит, несмотря на то, что 5 игроков ее преследуют, пенальти, дамы и господа, безусловно, это будет пенальти, батарейка совершенно четко видел, сейчас будет если повтор, батарейка мяч отпускает, совершенно четко смещался справа под подкат, желтую карточку получает условный капитан команды Дорадо, 20 первый номер команды. Да, совершенно пенальти безукоризненный. Батарейка, как мне кажется, сейчас может дать пробиться Имморталу Будет ли замена? Да, мы видим Иммортал сейчас на точке и посмотрим. Посмотрим, будет ли хэт-трик. Первый хэт-трик сезон для ВКН уже удар и 3-0. 3-0, дамы и господа. Я думаю, что небольшая интрига у нас все-таки остается. Я думаю, что победитель до конца еще не определен. Мы видели и похуже, как говорится, Гандика отыгрывали. Но, как мне кажется, как мне кажется, еще очень многое стоит показать. Дорадо в плане футбола. Бит, отличная передача, выход 1-1. Вахофил спасает. Ну вот и ответ. Дорадо не, не, последовало много времени для того, чтобы Дорадо очнулась и пошла вперед. Идет вперед большими силами. Орлов Евгений мяч выбивает. Смотрим и смотрим. Элик. Элик по правому флангу идет. Идет, идет, идет. Перед ним Олсан. У нас 63-я минута встречи сейчас протекает. Посмотрим, насколько, насколько уже будут подготовлены Дорадо к такому психологическому напряжению, когда ты проигрываешь 0-3 дома после победы, гостевой победы над Олимпом. Борини тогда отличился дважды с одной, один гол в передаче Филимона. И, соответственно, ответ на любезность он также сделал Филимона. Филимон, Филимон также отличился один забитый мячом на двоих. Вот два футболиста сделали три забитых мяча в прошлом матче. В этом матче был момент Уваху забить. Вышел он один 1, 1 с края. Ну, как бы с края, наверное, угол был процентов 80. Можно было бы забивать, как мне кажется. Но Фил вытащил с ближнего угла, пока вратарь играет достаточно уверенно. Ну и, соответственно, оборона получает ту самую уверенность, не боится подключаться. Батарейка идет вперед, батарейка. Желтая карточка. Безусловно, желтая карточка. Безусловно, подкат был сейчас, как мне кажется, лишний. Получает очередной горчичник номер 25. Но это бот, соответственно, ему не страшно. Он не пропускает следующий матч. И желтой карточки его не учитываются. Подача сейчас будет. Кстати говоря, бота вот Тейнмакса, да, разыграл сейчас очень-очень уверенно шафной площадкой подача Элик вне игры. Можно не бить, положение вне игры уже зафиксировал арбитр, у нас остается 20 минут до окончания основного времени матча. Ну что ж, мы прикидываем варианты, набирает 14 очков, по-моему, да, или 13 набирает команда ВКН уже после... 14 после 10, 10 туров. И идет вперед. Идет вперед. Подача. После 9 туров. Простите меня, дорогие мои. Подача нужна. Харьков мог бы сейчас забить, но немного мяч не лег на голову. А здесь уже передача. Здесь положения игры нет. Нет положения вне игры. Некромас выдирает мяч. Отправляет сейчас туда Вито. Вито под него кто будет открываться. Кто откроется под Вито? Есть пути партнеров. Шесть человек шли вперед. Сейчас Некромас выдирает мяч. Во второй раз уже в этой атаке. Вахо передача на Борине. Жесткий подкат со стороны футболиста. По-моему, Шедус. Это был номер 17. И получает заслуженный горчичник. Да, совершенно верно. Шедус получает желтую карточку. И сейчас будет реальный шанс. Наверное, метров 24-25 до ворот. И сейчас Дорадо имеет реальный шанс для того, чтобы размочить счет сегодняшней встречи. И, собственно говоря, обострить интригу. Да, под последние 15 минут. Передача не получается. Элик сейчас будет. Элик сейчас будет идти. Перед ним есть партнер. Смотрите, устал. Устал Элик. И не хватило сил для того, чтобы оторваться от соперника. Вновь Некромакс идет вперед. Вновь Некромакс Филимон. Филимон такой финт отличный производит, обыгрывает игрока на фланге, но здесь страхует защитника, по-моему, Орлов Евгений Элик, номер 19, и, соответственно, мяч выбивает за лицевую линию поля. Первый же угловой в этом матче опасен, и кто сейчас выбил мяч? Один из игроков ВКН же, по-моему, это был Энн Макс, на опережение сыграл, не дотянулся, Фил вышел недостаточно уверенно, не сыграл с голосом. Второй, ой, Филимон, опасный момент, можно забивать удар, и удар в упор вытаскивает Фил. Как мне кажется, сейчас ну просто обязаны были забивать Дорадо. Толчья в на площадке. Удар практически с линии вратарской. Но мяч все-таки не полез в сетку. Фил вытаскивает и этот мяч. Для того, чтобы стать, наверное, одним из главных героев сегодняшней встречи. И оставить свои ворота в неприкосновенности. Конечно же, Иммортал будет, безусловно, признан лучшим игроком встречи. Хэт трик на его счету. Два дальних удара, один с пенальти. Но кто сказал, что Дорадо не может устроить интригу на последние 7 минут? Уходит мяч за боковую линию. Элик не достает его в подкате. И тут же будет сброс аута. Кто у нас здесь? Иммортал. И э, Олсон. Есть Шэдоус слева. И Эхо. В итоге Орлов Евгений будет сбрасывать аут. Не слишком торопясь будет сейчас играть команда. У нас остается буквально 7 минут до конца сегодняшней встречи. Но, может быть, добавит еще плюс 3-4 минуты. Неточная передача. Харьков долго обрабатывал. Защитник сыграл очень уверенно. Передача ГК Элика идет на Харьков. Харьков дальше может отправить сейчас футболиста. Не достигает цели передачи, потому что ему слишком мало сил осталось у Орлова Евгения, который сейчас шел по правому флангу. Элик обыгрывает. Элик подача. Здесь кто у нас? Харьков Виталий играл сейчас ну, недостаточно, недостаточно хороша была передача для того, чтобы можно было говорить, что ошибся. Центральный текущий полузащитник вновь пытается накрыть Харьков Некромаса, и Некромас вновь уходит с очень-очень здорово из-под прессинга. Орлов Евгений. Передача на ВК Элика. Ну что ж, у нас складывается такое впечатление, что команды решили поиграть в пас сами с собой. Да, вот команда много теряет мяча. В центре поля. Эхо. мяч уже последние минуты идут я думаю что минут 2-3 осталось можно поздравлять уже естественно в камень с победы можно говорить о том что Дорадо потихоньку все-таки несправедливо оказывается на отсутствие многих игроков я имею в виду, на самом поле до да, отсутствия фулитра стала говорит о том что Дорадо пытается расти я думаю что в ближайшее трансферное окно команда перестально будет усиливаться потому что 8 да, 7 место притонул там 10, -10 это достаточно хороший результат. Команда буквально только недавно была над пропастью, да, и никто не обращал мне на нее внимания. Но победа над Олимпом, победа над Клаудом все расставила под знаком вопроса. Итак, мы смотрим главного героя Мортала. Нам показали. С вами был Байрон. Это была Бакалига. Мы благодарим команду сегодняшний поединок. И, конечно же, конечно же, говорим спасибо. Не расстраивайтесь, зарада. Победы вас в же С вами был Байрон. Любите футбол, играйте в футбол и будьте добрыми. Пока!